Старые каменоломни – потрясающее место для фотосессий. Костринг является довольно популярной частью активного отдыха на острове, особенно для тех, кто любит совмещать физическую активность с восхитительными морскими видами. Иногда для перехода в другую бухточку необходимо перелезть через завалы камней, но в целом здесь нет сложных, непреодолимых участков. Местами путь лежит через участки застывшей вулканической магмы возрастом миллионы лет. Двигаясь по таким участкам, легко можно представить себя астронавтом, шагающим по поверхности Луны или Марса.